Привет, ребята! В этом выпуске мы рассмотрим один интересный вопрос, который звучит так. Кто, как и когда начал обрабатывать алмазы? Ведь алмаз можно обработать только алмазом, потому что это самый твердый материал на Земле. И прежде чем углубляться в этот вопрос, нам надо разобраться, как сегодня обрабатывают алмазы. Для обработки алмазов сегодня используют специальный станок, центральной рабочей частью которого является чугунный ограночный диск. Этот диск вращается со скоростью 4000 оборотов в минуту. Сегодня ограночный диск для шлифования алмазов изготавливают из высокоуглеродистого легированного чугуна определенного химического состава. По своей структуре чугун должен быть мелкозернистым и пористым. Основным фактором, влияющим на режущие свойства дисков, является структура чугуна. Она зависит от химического состава, технологии плавки и условий охлаждения. То есть, начиная с плавки чугуна для этого диска, нам уже надо учитывать множество факторов. После отливки диски обрабатывают на токарном станке, где их обтачивают и шлифуют корундовым инструментом. Далее диск шлифуют специальным свинцовым или бронзовым притиром. Далее еще один важный процесс. Это балансировка. Балансировка очень важна, так как любое биение диска будет влиять на точность обработки алмаза. То есть нам нужен еще один сложный станок, на котором мы проведем балансировку. Он может быть такой. Или такой. Далее на диск наносят риски, которые будут удерживать алмазный порошок. Это можно делать как вручную, так и на специальном станке. И в заключении проводят шаржирование дисков алмазным порошком. Именно после этого процесса металлический диск превратится в алмазный инструмент. Есть два способа – сухой и мокрый. При сухом способе на диск наносят несколько капель оливкового масла, а затем примерно 2 карата алмазного порошка наносят и втирают вручную в диск. Это делают при помощи пластинки или из твердого металлического сплава или керамики. При мокром способе 2 карата алмазного порошка смешивают с 12 каплями оливкового или прованского масла. Полученную пасту равномерным слоем распределяют по рабочей поверхности диска, втирая ее круговыми движениями. В результате всех этих манипуляций вы получите инструмент для шлифовки и полировки алмазов. Остается последняя мелочь. Раскрутить его до 4000 оборотов в минуту. Так кто же был первым? Кто разработал эту технологию? В Википедии мы находим человека, который, как тут написано, предположительный изобретатель метода шлифовки бриллиантов. Его зовут Лодивейк ван Беркен. И жил он в 15 веке. Но уже в XIX веке высказывалось предположение, что Лодивейк ван Беркен – это фигура полностью выдуманная. На этом история об изобретении технологии обработки алмазов заканчивается. Что? Неужели никто не знает, кто придумал чугунный ограночный диск? Неужели никто не пользовался методом проб и ошибок, изготавливая эти диски, например, из меди, бронзы, железа или какого-нибудь другого материала? Почему никто не описал, каким методом пришли к выводу, что нужен именно чугунный диск? В середине XVIII века два человека решили создать энциклопедию. Первый – это писатель, философ и драматург Дени Дидро. Второй – член Парижской академии наук, философ, математик и механик Жан-Лерон де Аламбер. Их труд, который получил название «Энциклопедия» или «Толковый словарь наук, искусств и ремесел», состоял из 35 томов и печатался с 1751 года до 1772 года. Эта книга охватывает множество наук XVIII века. От земледелия до хирургии. Мне не удалось найти цифровую копию этой энциклопедии, но на фотографиях страниц этой книги, что удалось найти, мы можем увидеть и токарные станки, и описание ювелирного дела, а также станок для огранки со сменными шпинделями. Мы видим достаточно примитивное оборудование с ручным приводом. Но на нем уже можно отшлифовать ограночный диск и изготовить инструмент для обработки алмазов. Исходя из изложенного выше, мы можем предположить, что где-то между 15 и 18 веком была изобретена технология огранки алмазов при помощи ограночного диска, шаржированного алмазным порошком. Но как же тогда обрабатывали алмазы до этого времени? Информация в интернете гласит, что до начала 15 века гранить алмазы вообще не удавалось. Все, что могли делать с несокрушимым камнем мастера, жившие более 600 лет тому назад, так это только шлифовать природные грани его кристаллов. Для этого один алмаз просто терли, а другой. Но существовал и другой метод, который первыми начали применять индийские ювелиры. Они брали кристалл алмаза и с помощью молота и наковальни размалывали его в алмазный порошок. Затем наносили его на вращающийся металлический диск.
В других источниках говорится, что искусство обработки алмазов возникло в глубокой древности в Индии, на родине первых драгоценных камней. Однако сведений о его развитии сохранилось очень мало, и о нем можно судить только по отрывочным данным. В частности, уроженец Хорезма, выдающийся ученый средних веков Аль-Бируни, писал, что жители Ирака и Хорасана обрабатывали алмазы на быстро вращающихся медных дисках, покрытых смесью масла с алмазным порошком. То есть изначально ограночный диск был медным, и его использовали древние ювелиры Ближнего Востока. Следует заметить, что сегодня тонким медным диском делают распиловку алмазов. Такой диск подготавливается тем же методом шаржирования, как и чугунный ограночный диск. То есть алмазную пыль втирают в мягкую медь. И такой диск справляется с самым твердым материалом на Земле. Но насколько стара эта технология? Изучая самые известные бриллианты мира, вы не увидите никакой конкретики. Практически все истории происхождения известных бриллиантов начинаются с легенды. Особенно у камней, возраст которых более 600 лет. Например, Санси. Это бледно-желтый бриллиант каплевидной формы весом 55,23 карата. Эксперты утверждают, что если судить по огранке, то этот камень индийского происхождения. А далее только легенды. В книге Рустема Валаева «Алмаз. Камень хрупкий» приводится легенда о происхождении бриллианта Санси. По мнению автора, камень был найден в 1064 году в Восточной Индии купцом по имени Джигатунга, и до шлифовки алмаз весил более 101 карата. И это вся информация. Кто гранил алмаз, неизвестно. Но если поверить этой легенде, то в XI веке такие умельцы уже были. Но наша история бриллиантов гласит, что первый отшлифованный ограненный алмаз, непосредственно бриллиант, изготовил Луи де Бернель в 1454 году для бургундского герцога Карла Смелого. Карл носил сверкающий камень на своих доспехах и стал законодателем военной монаршей моды своего времени. Но нигде не написано, как Луи де Бернель это сделал. И как же Ладивейк ван Беркен, который изобрел технологию шлифовки бриллиантов? Он что только технологию изобрел, и ни одного бриллианта не сделал. И как же быть тогда с камнем Санси? Ведь он на 400 лет старше. Мы почему-то утеряли часть истории. Мы не знаем кто, а главное, когда начал обработку алмазов, применяя технологию шаржирования металла алмазным порошком. Мы знаем только то, что корни уходят куда-то в Древнюю Индию. А в Древней Индии мы видим великое множество доказательств высоких технологий. Возможно, что удивительные базальтовые столбы и скульптуры в древних храмах Индии изготавливали при помощи подобных медных, но шаржированных инструментов. Ведь таким методом можно изготовить не только диск, но и медное сверло или медную коронку. Люди старшего поколения должны помнить вот такие бормашины, которые стояли во всех стоматологических кабинетах Советского Союза. В этой конструкции главную роль играет рукав, где передача крутящего момента происходит через систему роликов и приводных шнуров. Этот рукав дает врачу полную свободу действий во всех направлениях. А вот более древнее устройство только с ножным приводом. Здесь врач при помощи педали вращал большое колесо, а крутящий момент передавался на сверло при помощи кожаных приводных шнуров. Глядя на эту конструкцию, мы можем предположить, что в Древней Индии тоже могли додуматься до чего-то подобного. А в качестве режущих инструментов они могли использовать шаржированные алмазным порошком, медные диски и медные спицы для сверления отверстий. Правда, для строительства таким методом одного храма потребуется очень много алмазов, которые превратятся в пыль и перестанут существовать. Вполне возможно, что мастера, которые строили храмы, вырезая их из монолитных гранитных скал, умели обрабатывать и использовать алмазы. Видимо, они и передали свое умение местному индийскому населению. А те исправно хранили эти знания в тайне, пока в 15 веке не произошла утечка, на основании которой в Европе изобретается чугунный ограночный диск. Хотя мы можем допустить, что более 1000 лет назад на Востоке жил гений, который решил размолоть алмаз до состояния пыли, а потом втереть эту пыль в медный диск, создав таким образом первый алмазный инструмент на Земле. А что думаете вы? Пишите ваши мысли в комментариях. А в мире еще много загадок, но в один ролик они все не поместятся. До новых встреч! Спасибо за просмотр. Все ссылки на источники информации в описании под роликом. Так что пишите комментарии, жмите на пальцы, делитесь этим видео с друзьями, подписывайтесь на канал, ну а мы пока поищем что-нибудь интересное для следующего ролика. Монтаж, перевод, озвучка и анимация студии Эльмукон.